Хотя ну, Смотри, так, у ЕГЭМа проблема. Да, ЕГЭМа здесь реально зарубили мячом. Тут вот также подошел Мозун, И вот теперь могут быть серьезные проблемы. Отличнейший стан Дума по двоим и как играет на да, руки. Да, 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 вот так. Смотри, поймали, поймали. ВАЭС, поймали. ставит он вас моментально. Вот, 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 о чем я и говорю? Там один подставился, там повылезло, там кого-то наказали. И теперь уже вроде бы 5-8 по фрагам. Он забегает в Кентавр. Так, надо обязательно шлепнуть Чуваня уходит на ремнант. Здесь а, Феррари пытается хотя бы юниор забрать, чьи но и залы Феррари В итоге на он закупился? Не а, отдается. Так, вот пытались поймать вайпмали. Вайп. Поймали. Мать поймали. поймали. Какой рассказ от Ухай, ну вайпер минус. Не успевает он растестоваться, неплохое замедление от Веника Как же больно бьет Ухайо Ухайо, пощади всех, распилил Ухайо Боже мой, Ухайо, очень мало куба у него остается Лич разворот развороте, будет ли новую Лич? Отхиливается, сбивает ему своим бордом Здесь же супер Он попытался у него сейчас есть поиск стим даже не обходить. Смотри, просто сейчас речки речкой ходят, а, с речки а -па, ходят. Здесь. Ой, как больно успевает раскастоваться. Это сейчас будет такая боль. Минус два уже. Падает Апарейшн. Также большие проблемы у Тринта. Апарейшн сверх минус. Но это два саппорта. Они успели раскастоваться. Супера. Срезает Тимберсон. На косте Сайлор пытается убить Веника. Ну, веник трин. реально плотный. Веник размонтирует. So, Отлично. Великолепно, вроде минус. Упал. А паника. Паника это не самая лучшая цель, но у нее нас стал довольно много дэмэджа сейчас. Выйди байбэк. Есть байбэк от паники. Сейчас прилетели. О, артизи. ВКБ, хвоста убьют. Хвоста убьют, это очень плохо. Минус хвост. И тут Юниверс тоже должен погибнуть. Баш, как прошел баш, И в итоге минус три. И это ультра килограмм. Артизи, успевай, Бенди. Успевай. Фнатик и... Блять, Урсу! Успевает ли это же будет Лукхолл, Рэвич на Урса падает очень быстро. Лукхолл сразу же тоже заканчивается Мека. Все пуловые юби, либо... Ну не пуловые, но хп у них очень много. Хао! Продолжает носиться. Раздор с дабл дэмэджем. Пингрип тут же. Ау! Ай-яй-яй-яй! Плазмофилд забивает в итоге непонятно зачем. Вопрос остается без ответа. Хвостей успевает раступиться за его мега стики, но в любом случае не выживает. МСС. Фримастер разложился, убивает МСС Афата. Также Спаливается Минус 4. Последний пятый остался. Летает на карусели. Сейчас его приземляет. Идет туда дорогой. Фул Тим Дэнди делает даблкил. Дэнди после Тима в это время поймали э, Адмирала Бульдога и ЕГЭМа, Поймал их причем один Ланем, который вроде не был. Который сейчас будет играть да, в Если запрыгнуть Тайгера, две атаки. Сука. Убегает ЕГМ или не убегает? Да, убегает. Адмирал Бульдог. Да. Такое, попрыгал, попрыгал. Вроде никого не подамажил. То... Ланем, вот это было зря. Это очень зря. Ой! По четверым! Ханосфера. И еще под экзорцизмом. Минус один. Минус два. Минус три. И это Good Game. Поехали. Шимми. Так, тут си ворвался. Как хорошо, как брать копает двоих. Ти погибает. Там тиммейт от Бульбы. А Бульбе надо сбить этот ультимейт, потому что ну, наконец сбили и убили его. 10-0, 11-0, 12-0, падает барак. О май гад, жизнь. Впечатление от империи портится их статистикой. Вот, Смотрим, Shadow Demon. Заходит, прячет Феррари. Да что здесь? Здесь ничего не сделать. Абсолютно Магнус. Хорошо. Подеру ловит. Двоих. Троих. Магнус. на Минус два. Феррари пытается убежать. Пробит закрывает. мега воет! Давит хроносферу. Кривовато на одного. Только Кси. Кси успел дать Меку. Кси умирает. Ой, какой момент у это уже был. Блин, Капирали тоже должен умирать. Это минус 4 в исполнении Team Empire. Боже мой, Резолюшн, какой, какой РП. Да -да, влетает Радора, тут же влетает Ксяо, есть, есть Рэвуд, что не хочет, он кастовать, Глухол, отличный в троих, но и Эра по пятерым, и это Good Games, Натик должны сейчас заканчивать игру и обыгрывать. Импец летает вся Уэйт Шевченко. Последняя тычка из дезолятора. Минус 5 размен на одного Нутейла. Натик! Натик обыгрывают Юбе. Да, байбет только у Разора. и у Батрайза. на топе мы Мегим Тауэр забирают команда Ньюби Это вторая вышка тоже для них Забрал Лайтстиллер Лайтстиллер в 1200 годы И в миде Что ты делаешь, друг? Корни проходит шейкер Там Хау летает Там Бухау <laughs> умирает Бухау, но ну это же Хекс Это же самый быстрый спелл в доте Банана тоже разваливается. Сюда кто-то еще подбегает. Паршоки подняли бита. Делает ТП. Сюда у нас. Ну и тут же его просто заталкивает прямо на это Слэм как четко играет против Кейс Саншель на базе. Супер, Супер трипл килл на базе. Супер wow. добирает Эйншин Парижна. Он дает и то, то, его нет, это решит. А не и файл, спину на Ксиауэйта. Ксиауэйт, надо ему подойти. Ксиауэйт, проблема и слетает в старый дикей, вызывает пенькоу. Ксиауэйт очень сильно проседает, копает его. Ксиауэйт должен умереть, что-то вот это стан. И взрывает Фенерил, а Фенерил умрет просто от Таура. Му, Му в двоих, и Му пытается драться с тремя вот даже героями. Да, Му погибает, и Му не погибает, он разваливается на брюмости ряд. Это минус. Три от команды Юби, минус четыре. Сын тоже ведь погиб, он уже успел. Он спавнит. Стальбар. Has fallen. Есть Таэгис, команды неюбив. Вибер собирает линку, получает Агису и Мортал. Ну и Эдгин, смотри, на руне копает сейчас двоих. Подхоп у нас пошел, и помп, еще тычка есть минус, но... Као, да, као, да, као, ты будешь очень серьезно сейчас писывать. Хао. А он уже вряд ли написал. Ну, хотя... не знаю, не знаю. Хао, ты смотри на Ротикея, Ну, правда, вот его тут могут поймать. И Аегисон может потерять. Надо быть лин ему очень осторожным. нечего его зафиксировать, конечно же. Вот он Омега и Хао. Разводили, разводили Хао. разводили. Хао, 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 что он делает? Пищу, как же он мансит убивает ротика, Супер. Хао. Сворм без него сейчас. Читал продолжает. Вот вообще пробивает. 8 захватит. Видите, этого алхимика. У тебя атаки меньше, чем у него Ригена. Пытается он теперь уже убивать банану. Будет вейп. Вот тут идет эхо. Слэп, без ура, Минус Сайвер. Как играют нюби, Браво. Шикарнейшая драка. И это минус 5 в разменном Ой, очень-очень хорошо отреагировал. И сам Шайга нужно убивать. Нужно, нужно убивать. Там пошла курица. А девочка идет, но тут прыгает супер. А там все под ультой. Аппаратом а куда же вы полезли драться, ребята? Все равно 2-2, все равно 2-2. И сейчас закрыл. Хорошо, Сайлор боит. Супер выжигает. Ну может погибнуть. Сайлор уже бежит его ловить. Супер охраняет сейчас своего фуриона. Да, он так и делает. Нужно, нужно, нужно. Бах! и грибы еще бьют супера. И бил и будет ли ловить Му дальше? Му! еще один удар Му! Дагер будет сейчас, сейчас будет Дагер, сейчас будет Дагер, прыгает и задувает банана! Трипл килл Му! фактически дамажит Ротикейт, сейчас Ротикейт И не проход сейчас туда Я шлялся все это время, говорит ему Вот А Ирнават Бамба, как и просто минус в один секунде Файл, он дай нужно, говорит, но поздно использует и выживает два байбека посмотри, да и это минус Сергеевича. Прошанка 4 по ББК плюс Прошанка Сайлор. ГГ. у меня Кстати, Ксяо. Кстати, очень нагло сейчас зашел далеко зашел Ксяо, получает гильд. Хао, Хао подтягивается. Какой урон! вау! Сгорит Цинкин. Это уже минус два. В размен на одного пока что только Дума. Но Сайлор, Сайлор, горит и не хватает тычечки. Хватает. Это самая тычечка, та, Минуты. А потом играть какой-то Супера, подошли снизу. Вся Уэй бежит сюда. Сейчас будет банана рядом. Вот он банана. Урна на супера. Пишка на Сайлера. Сайлер минус. Супер минус. Ротикей бажи. Тут Пай пытается спасти как-то ситуацию. Ротикей тоже минус. Пай тоже Минус. 16-2. И... Будет ли GG? И... Нет. 3. Стало сыграть! чемпионы мира. Стало миллионов долларов. Поздравляем! Стало воу воу Воу, Стало сыграть! Стало сыграть! Стало сыграть! Анфити засыпает Киарену. Ксяуэй, Ксяуэй побежал. Да, ну вот он, Я, если Ксяуэй сейчас разбежится и прыгнет, его поймают и понесут просто куда-то. Пока еще не знаю, пока еще не поняли, Ньюби что они чемпионы. Да, ну не было, не было той борьбы, которая бы подарила сейчас вот этот эмоциональный всплеск команде Ньюби. Они в принципе понимали, что они победят, они просто шли к этому медленно и уверенно два китайских флага. Сейчас я так понимаю, что будет оба китайских флага развернуты здесь. Мы продолжим сказку для вас это комментировать сейчас вручение, награждение. Ты понимаешь, что пару дней назад, ну несколько дней назад на они вот они были, были на грани. И вот они были на грани. Действительно, десятое место. Четвертый день группового этапа. Сяоэй. Наши Хао, Банана, Му, топ-4 прошлого интернешнла, 5 миллионеров, идет воровать Аегис, Ксиоэйт, да, вот, вот он, они, он, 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 вот он, вот он, Аегис, да, чемпионов. Потрясающий идут, показали нам оба коллектива, безусловно, на всего турнира, но и именно подстали в финале. Мне кажется, они вообще не понимают, что только что произошло. У них такие лица, но... Мол... Они в секунду стали миллионерами. В секунду просто. Они теперь самые богатые дотеры планеты, если что. Как самые туда. богатые киберспортсмены планеты. Да. Самые богатые киберспортсмены за всю историю киберспорта, да, если да, что. Да. Нам нравится фоточки вот он взял, просит, просит Хау, дай мне поддержать, пожалуйста, Эгис. И вот он Эгис у Хау, очень заслуженно, шикарная игра на Вивере на второй карте, шикарная игра на всех остальных картах, действительно заслуженный чемпионство для Хау. и его шейкер, феноменальный клуб, понятное дело, в каждой игре отыграл. Так, ну, играл на этом примат, немножко раскладывался. Да, мы тут отлично. Говорят, что за всю боль от Буджа и Чена с прошлого интернешнала. В прошлом году этих ребят домой отправил Дэнни а также маленький Эксплой, И Екатеринбах, и последний Банана. Да, они да, У ребят в вообще эмоций практически не видно. Они вот как с луны свалились. Что? Едут? Ну это всегда так. Так всегда это... Это первые эмоции. Вот у альянсов это была просто дикая радость. Ну, у них Другие. там и игры были, скажем, да, дико да, радостные. том-то и дело, что там борьба была просто нереальная. Здесь как-то не убедится, потому что они не верят, что все так просто. Они не верят, что все. Что, что Реально все. 15 минут, прошлое 16 за прошлое 22. Все? Да, вот-вот, наконец, кажется, начинают они осознавать. Вся 8 он просто. Он реально расплачется, он уже плачет вроде быть. Но эмоции переполняют определенно. Фотографы, фотографы. Фоточки будут, да. Фоточки будут. Да, вот эмоции, вот настоящие аплодисменты пошли. Кейси заводит людей. Закончится самый крупный турнир в истории спорта. могут сказать, что они ожидали от этого гранд-финала немножечко больше, чем этот гранд-финал им подарил. Но я скажу, что я ждал именно этого. Ньюби, чемпионы за Интернешнл.